Третій день наступу на Курськ, термінова заява Сирського та яка доля Курська ЕС про це та на тільки говоримо сьогодні з паном Романом Світаном. Пан Романе, я вас радий вітати. Бажаю здоров'я. Перед тим як ми почнемо нашу з вами розмову, ми традиційно спочатку звертаємося до нашої з вами аудиторії, до глядачів, які просто зараз дивляться цей стрім або подивляться трошки пізніше ввечері. Просто зараз поставте цьому відео лайк. наперед, якщо не сподобається в кінці, забирайте. Напишіть прямо зараз коментар. Звідки ви нас дивитесь ваше місто, ваша країна. Ми все бачимо, все читаємо. бачите і пан Роман. Світан також про цьому стріму закликаю писати пан Роману питання, тому що найцікавіше ми можемо поставити в прямому ефірі та підпишіться на цей YouTube канал, тому що так ці меседжі, які ми зараз будемо говорити, їх почують. Якомога більше людей а в період інформаційної війни це точно важливо. Пане Романе, починаємо з новин про те, що головком Сирський опублікував пост в своєму телеграм-каналі з фотографією та з інтригуючим підписом про те, що працює у Ві у вихідному районі. Такий пост виклав головком Сирський, і от буквально щойно з'являються новини від президента Зеленського про те, що сьогодні. Було вже три доповіді від головкомасирського доповіді результативні, саме такі, які потрібні нашій державі зараз. Про це запевно, президент Зеленський своєму чірньому зверненні. От як ви сприйняли от такі заяви і сирського, і президента? На вашу думку, чи пов'язані вони, та як ви їх трактуєте? Ну, сьогодні можна поздравити команду Сирського з полугодієм, ровно полгода роботи Сирський в качестві главкома. И показывают результаты, по крайней мере, те, которые мы видим. Есть негативные моменты, однозначно есть, особенно на Восточном фронте, Донбасс. Мы сдаем Донбасс, и это как раз один из таких ответственных на данный момент, наверное, самые ответственные все-таки, ответственное направление. Почему? Потому что россияне именно там расположены в большом количестве, резервы двигаются, то есть мы не, не несем потери. И это как раз один из тоже это, это одна из причин именно смена команды в свое время, почему как причина ее можно подавать именно отход наших войск от Восточного фронта. На Восточном фронте потеря, теряет Донбасс. Но есть положительные моменты. И сейчас мы их видим. По крайней мере, попытка спасти ситуацию на Восточном фронте, попытка это движение на курс. То есть движение на другом участке фронта, асимметричный ответ, так сказать, асимметричный удар, не попытка оттянуть резервы россиян. То есть, ну, опять же, это пока попытка. То есть, пока еще мы результатов не видим, но тем не менее, полгода работает новая команда, и с этим надо поздравить Сыскова. Пан Романе, багато новин у нас сьогодні з тимчасової Росії з Курської області. І там і президент-диктатор Путін теж щось там наговорив. І воєнкори багато пишуть в своїх телеграм-каналах. Але ми маємо доволі цікаве відео від чеченського командира, так званого тікточно. Давайте зараз послухаємо відео і перейдемо до його обговорення. Знаете, что интересно? Все ребята, которые наши вот, подразделения Ахмад другое, которые здесь находилось на границе, вот что интересно, они все до сих пор находятся на своих позициях. Противник, получается, разнес два мапа, вот прошел в прошел. Уже без, как говорится, мапов, через э, участки, где ну, большое расстояние от наших опорных пунктов было, вот прошел там, потом техникой, как говорится, уже напрямую подскочил, подъехал, танками, как говорится, раздобал, раздолбал все эти мапы и прошел, получается, эти участки. Пане Романе, що ви думаєте стосовно от, цієї заяви, чи погоджуєтеся ви та наскільки з військової точки зору можна оцінити зараз роботу і дії російської армії в Курській області? Ну, Ахмат – це зборная Солянка. Там в основному командири чеченці, а набраний річний состав со всего со всей Росії и там еще з ближні ближайших некоторых стран, потому говорить о том что ахмат это там чеченское подразделение я бы не стал такая же сборная солянка как и вся все вооруженные силы э, российские потому э, уже привязывать там напрямую там к чеченскому народу лучше лучше не стоит чеченцы э, они те которые воюют за свою свободу за свою независимость воюют до сих пор есть чеченские отряды которые на нашей стороне воюют против россиян воюют со своим основным врагом на данный момент с Российской Федерацией. Они выполняют свои боевые задачи. А Ахмат, это еще раз повторюсь, это больше кадыровщина, то есть по управлению республика Кадырия, но ну, она к чеченцам, наверное, отношения прямого не имеет. Надо разделять эти направления, чтобы не обидеть наших друзей чечен, граждан Ичкерии, которые воюют за свою независимость. У нас Воюют ингуши, дагестанцы, у нас очень много народов Северного Кавказа, которые добудут свою независимость. Тем более мы несколько уже республик и отдельных национальных кластеров признали. Верховная Рада признала несколько северо северокавказских республик. Потому, а уже по действиям самих российских подразделений, действительно, они там есть некоторые, до сих пор сидят на своих местах в окружении несколько позиций окружены, они никуда не уходят, потому что уходить уже нет. Это, кстати, говорит о том, что как раз управление войсками было из рук, из рук вон плохо организовано. То есть они даже побросали позиции, даже не знают, где они на данный момент находятся. Где-то там есть, они никуда не уходят. Да, они уходят только в окружении. Мы зашли с тыла, то есть, и правильно, кстати, с одной стороны говорит военный российский о том, что э, зашли с тыла. Да, так, так в этом же и весь смысл замысла э, того же Сырского, скорее всего, это его замысел. Это вот он, его выступление может быть первое в качестве главкома, если можно так сказать, положительное, довольно-таки положительное на данный момент, что не встречает сопротивления практически, прошлись по тылам, как в свое время проходили по тылам наши деды когда это надо было делать. То есть сейчас как раз вот такие информационные, и этот информационный поток подтверждает правильность решений главкома и генштаба, подготовку генштаба к этому превентивному удару. Превентивный удар, он должен был остановить или раз, разбить, раз, расчленить российские позиции, которые готовились наступать в сторону СУМ и вот этот превентивный удар, тем более с рассечением, с определенным тактическим просачиванием, очень грамотно был проведен, что даже, опять же, подтверждают это командиры российские, что они даже не дернулись со своих позиций, как украинские войска оказались уже в ТУ. Потому они там сейчас и остаются. Я думаю, сейчас их всех пособирают и будем обменивать. У нас очень много на обмен ребят наших уже давно томятся третий год в плену россиян, потому что здесь будет хороший обменный фонд. Главное, что вот эти все оставшиеся на позициях, те же ахматовцы, они не погибли, а их можно было бы обменять. Ахмат, кстати, обменивает очень быстро, обменивает своих бойцов на наших, потому что тут очень важно вычислить ахматовцев и пропустить через механизм обмена. Пане Романе, більш детально про успіхи цієї спецоперації хочу вас попитати на третій день. З'являється більше інформації і від міжнародних ЗМІ. Наприклад, за телеграф пише, що майже 20 населених пунктів Курщини повністю або частково під контролем України. А зона бойових дій 430 квадратних кілометрів. Це більше за Харків. І за телеграф додає, що менш ніж за 48 годин Україна взяла під контроль більше території ніж за весь контрнаступ літку двадцять року, пане Романе. Чи От, хотілося б почути вашу аналітику стосовно от таких цифр і стосовно того, що зараз відбувається на Курщині, на новому можна сказати, фронті. Та на вашу думку, чи можна цю спецоперацію вже вважати успішною? Ми третій ді... третій год об этом говоримо. Направлення на Москву в крайні пуганих ідіотів. Ця фраза вже мабуть, третій год літає по ефіру. Я її только где... тільки можна об этом говорити. Любові направлення в сторону Москви. Оно абсолютно не защищено. Даже в прошлом году это ЧВК Вагнер доказал, они вообще из Под Ростова туда пошли и до, до, дошли практически под, под Москву, остановились на реке. То есть это направление, которое россияне никак не защищают. Ну, Ахмат разорванный там по позициям, какие-то срочники, пограничники, ФСБшники. КГБшники, ГРУшники, то есть кого там только нет, сборная Солянка наш не удержит регулярные части, которые выходят на определенные задачи. Поэтому именно это направление оно должно было быть и два года назад, надо было двигать на, на сторону Москвы. В прошлом году можно было вопросы решать не движением в сторону Токмака без авиации. на пять линий обороны российских проминированных, а двигаться, допустим, в сторону того же Курска, а это в общем, что на Курск, на, Бер... на Брянск, на тот же Белгород, вообще на Белгород можно было отодвигать линию фронта от Харькова, для того чтобы они не могли работать. То есть это надо это можно было делать все, все три года, уже не повторюсь, 649 -й раз, не побоюсь, 649 раз повторится, в крайне пуганных идиот. Туда можно зайти, как нож в масло. И то показали сейчас наши войска вот именно правильность такого рода движений. Никто не сказал, что мы будем воевать только на Донбассе. А такое впечатление, что кто-то где-то договорился, и нас уже 11 год выделили Донбасс как поле боя, такой интересный ринг создали, и оттуда типа никто никуда ногой, ни лево, ни вправо, разносите в ноль Донбасс, и там и погибай. Кстати, как раз для нас очень неудобная позиция именно на Донбассе, почему? потому что россияне на высотах донецких, они их заняли в 2014 году, и их очень сложно оттуда сдвинуть, и нас туда загоняли там воевать. Это не, надо, это не надо было делать. А вот движение в сторону Москвы, там ровное, как стол поверх. Это еще Наполеон доказал в свое время, правда, чуть севернее дорогой шел. А вообще любые, любая дорога в сторону Москвы, она пустая, открытая. И вот то, что наши сейчас пошли, я думаю, это принесет определенный эффект. Разворачивать надо линию фронта, опять об этом говорю, третий год. Разворачивать линию фронта надо вдоль э, линии границы между Украиной и Россией и ее выравнивать. То есть не вдоль границы отрываться, а надо выравнивать линию фронта, там создать километров 400 фронта, выровнять, срезать там вот эти выступы, вклинения в районе Теткина, ну вот такие, такого плана, и выровнять границу. Понятно, что она будет не границу, а линию фронта, она будет идти, естественно, по российской территории. Почему нам удобнее проводить линию границы на российской территории, потому что и линию фронта, линии боевого соприкосновения. Для любой фортификационной задачи должна быть определена зона обеспечения, так называемая, перед рубежами. Это минные поля. Так вот, минировать лучше российскую землю. Не украинскую землю, а российскую землю. Минировать сколько есть мин, надо еще уточнить, где делись наши миллионы противопехотных мин. Это у этой власти, которая куда-то их дела. А надо минироваться на глубину в несколько километров в тело России. І чтобы эти мины там и оставались. Пусть у них голова болит, що тепер з ними делать. То есть, вот з таким підходом треба подходить. Вот зараз Сирський показывает правильний подход и выполнение боєвої задачі. Пан Романе, не можу на погодитися з вашими словами. Також закликаю нашу з вами аудиторію, нас дивиться більше ніж больше 2000 людей в прямому ефірі. Підтримайте аналітику пана Романа Світана лайком. також напишіть коментар Прямо зараз ваше місто. Ваша країна, звідки ви нас дивитесь, Ми все бачимо, все читаємо. Пане Романе, маємо ще новину про те, що Україна контролює газовимірювальну станцію суджа. Про це нас переконує західна преса ваш Пост з посиланням на радника президента Зеленського. Вони не називають, хто саме це міг сказати, але ну є здогадки, пане Романе. Що якщо це правда, звичайно, що це означає на практиці в військовому плані і в геополітичному? Ну, это есть так называемая газовая изменительная станция. Ну, можно сказать, большой счетчик учета газа, который прокачивается из России через Украину в Европу. Ну, если в качестве шутки, ну, зашли отмотать счетчик. Мы же это можем, специалисты же великие, до нуля. Это еще крутануть в обратную сторону, чтобы нам россияне были толстые. Ну это уже с, с этой такой, с, военный юмор так называемый. А реально, конечно, движение вдоль трубы, оно дало своеобразное преимущество. Дело в том, что россияне понимают, что у них есть, есть договорные отношения с Европой, а остановка прокачки газа как минимум принесет, во-первых, прямые убытки, за газ никто платить не будет, а еще и косвенные когда начнут выставлять определенные счета по неустойке за недопоставку, там сильно не расскажешь, что чья мина прилетела или чей кап взорвал эту трубу. Потому вдоль трубы боевых действий сильных мощных Россия вести не будет, выделяя определенную зону безопасности. И вот вдоль этой трубы двигались наши войска, наши колонны, которые зашли в тыл уже потом. А Ахмату и всем остальным, понимая вот такое это прикрытие, зонтик такой интересный. Так, кстати, это такой почерк Сырского, скорее всего. Он также сам двигался вдоль трубы с Балаклеи на Купинск в втором году. Помните, когда выбивали россиян, россиян выбивали из Харьковской области, это как раз вот было движение из Балаклеи, а труба лежит в Тольятти, это труба, кстати, не газовая а труба, для прокачки аммиака. Тольятти Азот, так называемый. С Тольятти через Купенск на Балаклею, дальше на Одессу, на Одесский припортовый, прокачка аммиака. То есть такой же самый маневр был повторен здесь, естественно, прикрыли прикрылись трубой, выполнили эту задачу. Ну, на пути, естественно, попалась ГИС в том числе. Ну, раз росіяні угащають э, гісом э, суджені. ну, сі угащають чо бні у гасті. Це взяли його под контроль. Пропандистські російські змі повідомляють, що збройні сили України за добу прорвали дві лінії оборони вартістю понад 15 Мільярдів рублів у Курській області. Що вже вам відомо про це, чи дійсно росіяни були настільки не готові до таких сценаріїв, та на вашу думку, чи будуть якісь умовні чистки в Мінобороні і в Генштабі після от такого провалу? Вряд ли Дело в тому, що що раз повторюсь: це всего, какие якісь договоренності і не з Україною, хоча не факт. Это, это, я думаю, будут в свое время разбираться уже следователи со всеми этими договоренностями. У нас интересная была война, я уже не говорил. Воевали восточная склада, западная склада, войны не было. Граница. 600 километров границы. Очень интересная война. Это значит, кто-то договорился. Вот здесь воюем, а здесь грибочки собираем. А здесь рыбу заворачивали на плане, на, на какой нибудь пятне жирном. То есть вот примерно так, такая была интересная война. Естественно, эти договоренности соблюдались определенное время. И Москва, скорее всего, сама дала распоряжение не разворачивать серьезные оборонительные укрепления, так как эти договоренности, они думали, что подписанное на бумаге, что-то подписанное на бумаге или просто проговоренное что-то значит, особенно после того, как Байден свалился, можно сказать, с дальнейшей гонки. Он ушел, а раз ушел Байден, он уже не будет президентом в следующем Америке. Значит, эти договоренности раньше, скорее всего, были разрушены. И россияне остались с этой бумажкой, подписанной Байденом, но только без наших подтверждений этих договоренностей, этой бумажки им начали двигаться. Поэтому вряд ли будут какие-то применены санкции, потому что их надо применять к Байдену или к Путину, потому что они же договаривались, больше некому. Ну, еще, может быть, кто-то еще подтверждал это все. То есть не будет ничего, никаких там чисток. Могут для информационного потока назначить кого-нибудь кого нибудь баба ягу ну и выпороть при вселюдно, но чисто для информационного потока перед этим, заплатив человеку за эту порку, или вернее россиянину, какому-то российскому генералу, не более того. Вопрос в том, что они сейчас будут делать. Идет разворачивание, уже третий день разворачивания операций, причем очень грамотно, исходя из той информации, которая есть в свободном доступе, можно говорить, что наши войска сейчас располагаются вдоль одной из основных трасс, по крайней мере используя ее как рубеж и обороны, и дальнейшего движения. Трасса отсюда же в сторону Рыльска очень правильно. Если сейчас двинуться на Рыльск еще со стороны Глухова, скорее всего, это и будет сделано. Там тоже есть трасса. То есть это тогда да, у нас расширение уже будет плацдарма на несколько десятков километров по ширине фронта, а глубину можно, в принципе, на, на такую же глубину и заходить. При расширении плацдарма километров на 60 э, по ширине можно двигаться внутрь, то есть вглубь противника тоже километров на 60. Упремся э, в Курчатов, а это Курская атомная станция. Я думаю, после Суджи… После перереза в Суджи, кстати, перерезали железную дорогу, которая, которая пользовалась это э, железка брянск белгород По ней как раз на через Суджу шла. Через по, по ней гоняли из Мозыльского НПЗ большое количество дизеля для российской армии, которая сейчас воюет э, в основная основная часть на оккупированном Донбассе. То есть это еще задачи Вот Вот очень много выполненных задач уже выполненных. Железку перерезали основной транзит дизеля. Перерезали 330 киловатт. Линию тоже от Курской атомной идет, она в районе Суджи проходит, на Белгород та же самая картина. Сейчас выйдем, скорее всего, к Льгову. это по, дороге от Рыльска на Курчатов, то есть там тоже довольно-таки серьезная развязка, серьезная. Надо, надо выходить и перерезать еще одну железную дорогу которая питает Белгород, там еще одна есть, только уже со стороны Курска идет. То есть этих очень много таких логистических цепочек будет перерезано даже за, 10, за десятки километров прошедших наших войск в углу противника. А это уже удар по белгородской группировке российской, которая сейчас там возле Волчанска хочет какие-то порядки навести. Ну, естественно, удар уже по донецкой группировке, потому что они сейчас будут срочно пере, пере, ориентировать поток дизеля, то есть топлива для российской армии, которая жрет немеренно его. То есть движущаяся армия потребляет очень много топлива. И вот выполнили эти задачи. Ну а впереди, если россияне никак не отреагируют, они еще до сих пор не отреагировали. Есть информация, что там часть каких-то подразделений из Подбалчанского вытащили, часть подразделений из Восточного фронта. В районе там Донецка пытаются как-то поставить на колеса и отправить в сторону э, в Курска, но это очень мало. То есть э, до сих пор таких глобальных э, действий россияне не предприняли, что дает нам э, возможность двигаться дальше, и в принципе, не исключая возможности дойти до э, курской атомной станции. Естественно, саму атомную станцию, толку с нее уже никакого нет, это старая станция примерно такая же самая, как Чернобыль. Наверное, не такая же, так, такой же проект, как Чернобыльская. Четыре реактора, 4 гигаватта в мощности, причем 2 гигаватта уже отключены, два реактора вырублены. Два реактора еще 2 гигаватта могут давать, но на этих мощностях висят очень много военных объектов, их надо просто от отминусовать. Не саму станцию, отминусовать линии электропередач, распределительные щиты, то есть распределительные трансформаторы там по 750 Киловатт, киловатт, стоят. То есть это можно все сжечь, вырубить и остановить эту станцию. Остановить, потому что автоматика отработает. А и персонал, естественно, станцию затушит, переведут в холодный останов реактор и, в принципе, выключится эта генерация для россиян. А это несколько... Несколько областей, особенно рядом с Курской областью, несколько областей, и им придется вырубать металлургические комбинаты, выключать военные объекты, военное производство. Это как раз удар по военке российской в этом, на этом пусте. И те намеки или там всякие идеи о потом поменять там Курскую на Запорожскую, не надо этого делать ни в коем случае. Если мы поменяем Курскую на Запорожскую, Запорожскую мы не запустим, толку от нее на данный момент никакого не будет. Ее запускать месяцы, а то есть и не годы, потому что непонятно, что-то россияне там запорожской атомной сделали, а она в основном питала как раз левый берег туда, в сторону Крыма, Ростова. То есть по большому счету для нас она сейчас, для неоккупированной Украины никакой, никакого толку не принесет, а мы потом ее и так освободим, когда выйдем на Азовское побережье, Это автоматически освободится, потом уже будем с ней возиться год, два, три, пять, в зависимости от тех повреждений, которые россияне нанесли. А Курскую атомную взять и отдать, поменять Запорожскую на Курскую, отдать Курскую атомную обратно россиянам, чтобы они ее запустили, получили 2 гигаватта мощности, и опять у них все было хорошо, и на это идти нельзя ни в коем случае. Поэтому выход на Курскую атомную, уничтожение этих всех сопутствующих, распределяющих мощностей и никакой передачи. Уже выполнять задачи в зависимости от возможностей наших, естественно. Но одна из основных задач выровнять линию фронта, создать давление на север в сторону Москвы, россиян. Развернуть фронт. Но надо фронт развернуть. У нас фронт развернут, вернее, сейчас фронт в основном восточный, южный, а его надо сделать северным. То есть давить на Москву в сторону Москвы в крайне пуганных идиотов. Об этом уже говорю несколько лет. Но вот сейчас. Ну, прислушався, не прислушався, но теж увидел положительные положительні моменти в этой мысли. Ну от якраз пане Романе по АЕС російські зет пабліки владять про те, що нібито збройні сили України за 34 кілометри від Курської АЕС продовжують йти далі. От на фоні таких заяв виходить публікація від за Просто зараз про те, що буферна зона між на Курщині. Фактично більш реалістична, ніж захоплення збройними силами України Курська АЕС. То, на вашу думку, яка дійсно мета, якщо це ми, наша мета на Курщині, захопити все таки АЕС чи створити буферну зону? А здесь все буде зависеть від того, як росіяни себе поведуть. Тобто, якщо вони так і далі будуть соплі живати, як вони зараз третій день жують, однозначно надо выходить на Курскую атомную и просто вырубать 2 гигаватта мощности россиян Вырубать, уже сделали, мы же ее с собой не унесем. Ее надо просто остановить и это называется нанести такой же урон, как они нам нанесли. Остановить их промышленность в этой зоне, это уже будет такая реальная э, санитарная зона, как минимум, в которой не будут не производиться военная техника, не э, варится сталь. В основном российские медкомбинаты, они все сейчас на электрике, то есть ушли уже от доменных печей, от мартеновских. Сейчас они все в дуговых или в индукционных печах варят. То есть и варят, кстати, броню в том числе. Поэтому для нас очень важно удерживать, то есть вырубить и удерживать в выключенном состоянии. А дальше уже смотреть по возможностям наших, опять, все зависит от действий, с одной стороны, россиян, но, естественно, наших сил, средств на удержание этого направления. если выйдем на Льгов, вот посмотрите на карте, вот где-то от Глухова, дальше на Рыльск, с Рыльска на Льгов и дальше на Курчата. Вот если выйдем на Рыльск, на Льгов, и, в принципе, до Курчатова прямая дорога, там несколько десятков километров, полтора-два, не больше. Потому я думаю, есть смысл развивать в эту сторону. Но опять еще раз повторюсь, все зависит от России. Если они будут, вернее, не будут никак действовать, они до сих пор не действуют. Реально до сих пор никто из россиян не действует. Переброски войск, серьезных переброски войск с Восточного фронта нет. Еще пару дней мы будем, можем взять под контроль Курскую атомную. А если они сейчас перебросят войска, то тогда, конечно, придется создавать такую зону буферную, я бы так сказал. Причем оптимальный вариант создавать ее, выровняв линию фронта, то есть не вдоль границы, это уже на российской территории, выровнял линию фронта, зарыться, провести фортификации, проминироваться со стороны России и дальше расширять фронт, расширять фронт вплоть до Беларуси по северу и туда, по северо-западу, и туда на восток, юго-восток, в сторону Оскола. Ну, надо эту, эту, вот этот участок фронтов полтысячи километров, надо его закрывать, этот участок границы надо закрывать фронтальными сооружениями. Пане Романе, я вам дякую за цю змістовну розмову. Дякую за вашу прекрасну аналітику. Ваші чіткі відповіді. Де Роман Сідан, льотчик інструктор блоконок запас Української армії, традиційно відповідав на налонішу питання цього дня. З вами був Дослав Соловйов. Прямо зараз поставте цьому відео лайк. Напишіть коментар. Звідки ви нас дивитесь, ваше місто, ваша країна? Ми все бачимо. Знаємо, що вас дуже багато. Підтримуйте цей, цей, цей стрім підпискою на наш ютуб-канал. Та незабаром побачимося в сірі на 24-му.